20 мои года. Другие замужем плодятся, а со мной беда. Мне пора остепениться, я почти нашла супруга, но уже в который раз его уводит подруга. Я останусь одна-на-на-на-на-на-на, заведу 10 кошек, буду вечно пьяна. Я останусь одна-на-на-на-на-на-на, до свидания, хороший мой, не надо стонать. Я останусь одна-на-на-на-на-на-на, заведу 10 кошек, буду вечно пьяна. Я останусь одна-на-на-на-на-на-на, нет награды стена и тишина, тишина, тишина. Я хожу по фитнес-клубам, веду свой блог, люблю готовить и читаю Ницше без того. Пою, пишу стихи и азартно слегка. Короче, так круто, что точно отыщу мужика. Хотя кого я обманываю?